А вы слышали, что в Черногории вводят визовый режим для россиян? И запланировано это на сентябрь 2026 года. И это значит, что у тебя есть целое лето, чтобы посетить самую недорогую и очень красивую страну Европы без виз и ограничений. Пожить в средневековом замке, прокатиться на яхте, искупаться в лазурной Адриатике, встретить самый невероятный закат над Котором, арендовать кабриолет и отправиться на самый высокогорный серпантин и наслаждаться вином и прошутто в семейных кафе, прогуляться по старинным улочкам и посетить устричные фермы. Сохраняй и отправляй это видео тому, с кем ты хочешь успеть посетить это невероятное место. А в сторис Черногория можешь посмотреть все наше путешествие в эту классную страну. Подписывайся.